Продолжим нашу пресс-конференцию. Все, завтра, все короткий комментарий а тем, Хотелось, но не получилось. Что касается самой игры, вы видели, много было борьбы. Настраивали ребят именно на такую борьбу, что заслуживают уважения Александрия. Действительно, на протяжении всего сезона они показали, что это команда, команда. Бойцовская. Но у нас сегодня много чего не получалось, хотя в первом там пару моментов было, могли забить, не, не забили. А Александрия воспользовалась нашей ошибкой, там где в подборе мы не сработали и пропустили этот мяч. Но ничего не поделаешь, жизнь продолжается и Нужно смотреть вперед. Мы поблагодарили ребят за весь сезон. К сожалению, в сегодняшней игре еще выпала у нас ряд футболистов. Это и Пердута, и Сапай, и Громов, и Скляр. А для нас это ведущие игроки. И каждый игрок для нас на вес золота. Ну, ничего, жизнь продолжается. Мы поздравляем Александрию с победой. А наших болельщиков хочется поблагодарить за ту поддержку, на протяжении всего сезона, которые поддерживали нас и, и в трудные минуты. Хочу сказать, что сезон для нас был нелегкий, сезон тяжелый, мы сталкивались с определенными трудностями, но я думаю, что мы с ними справились и самая главная задача была решена, и мы будем представлять Европу. Для нас, у нас сегодня много работы еще предстоит, работы это и комплектация, усиление позиций, ряд позиций. И мы в этом направлении работаем. Поэтому благодарим всех за поддержку. Хочется сказать еще и поблагодарить нашего капитана, лидера Армента Далку. Это человек с большой буквы, это настоящий профессионал таких людей. Я за свою жизнь мало встречал. Это лидер, это личность. И мы желаем ему только добра, мира над головой, здоровья, и чтобы он в жизни определился, может, в спорте, может, в какой-то работе или вне спорта. Мы желаем ему только добра. И очень приятно зашел в раздевалку президент, поблагодарил ребят за проделанную работу в этом сезоне и отдельно поблагодарил Армэнда. Поэтому всем спасибо. Если какие-то вопросы, а то выслушать. Василий Викторович, как вам по сегодняшней игре дядечка не пошкодовало, что вы играли в другой команде? Ну, к чему вопрос? Потому что он забил мяч. Забил мяч. А если бы он не забил, вы вот ему вопрос задали. А что ты не забил этой команде, да? Нет, мы с, с Денисом в хороших отношениях. Денис хороший парень, хороший футболист. Мы об этом знали. Но э, таких ребят много. И много хотелось бы, может, э, тех людей, которые бы играли у нас в команде. Ну, так жизнь распорядилась. Денис захотел уйти с Ворсклы он пошел в другую команду через ту команду он вернулся в Александрию, но о чем-то жалеть, поймите, нам надо смотреть вперед, и сейчас Армент уходит, еще кто-то уйдет, и обо всех, если жалеть, просто нас не хватит. Нам надо смотреть в будущее, я же говорю, работы много, и много задумок хотелось нам, как мне, как тренеру, воплотить некоторые идеи в жизнь, но не всегда все получается. Поэтому мы подстраиваемся под ту ситуацию, которая есть. Я не хочу сказать, что у нас что-то плохо. У нас, наоборот, только слова благодарности. И на прошлой пресс-конференции я говорил, что для нас очень важно, что сегодня в Полтаве не просто существует, а есть, живет футбол. И он растет, развивается, строятся поля, площадки, тренируются дети. Команда развивается. За последнее время, ну, за последние годы в этом сезоне... Команда достигла неплохого результата, если сравнивать, по турнирной таблице, по набранным очкам. Впервые в истории Воскла второй год подряд вошла в Лигу Европы. Это тоже плюсы. Это все благодаря нашему почетному президенту, который делает для команды очень немало. Надеемся, что это будет так и продолжаться, еще улучшаться. И для этого все сегодня на сегодняшний день делается. Василько, еще пожалуйста, еще коротко. Пан Шаран сказал, что одна, одна из главных причин перемоги его команды, что они хотели больше перемогти, чем в Орске. тем, что они больше подборов выиграли, больше перемоги в единоборствах, вот таким чином. Ну, безусловно, есть вопросы, я говорю, у нас выпал ряд игроков, и поэтому нужно было делать перестановки в составе. Некоторые ребята играли не на своих позициях. И, не хочется говорить о плохом, некоторыми действиями, конечно, недовольны. Не успевали в некоторых моментах в подборах, уступали в резкости, уступали в некоторых моментах не в скорости. А нам не хватало немножко скорости, не хватало индивидуальных действий, особенно в атаке. И это все привело к тому, что мы сегодня проиграли. К сожалению, это так, но, повторюсь, сегодня была равная игра, и, наверное, все-таки ничейная, было бы справедливее. Ну, это футбол, и кто больше хочет, тот и выигрывает. Может быть, мои коллеги правы. Вибачте, а команду чекає Ліга Європи, яка які чий є план підготовки, якщо можна детально про план підготовки, якщо є? Можливо, підписання, яким коли я очікувати підписання команди? Я детально вам не можу зараз сказати. Я скажу тільки то, що ми збираємося в Полтаві. Работаем здесь, проводим двухнедельные сборы и едем в Словению. У нас запланированы сборы в Словению. Мы в прошлом году туда ездили, последние годы мы в то же место едем. Для нас там делаются всевозможные условия и поля готовятся. Поэтому двухнедельные сборы мы проведем в Словении, где будут запланированы и и вы из СМИ узнаете об этом. А то, что касается усиления, сейчас тоже я не могу вам ничего сказать. Мы работаем в этом направлении. Ведутся переговоры с некоторыми ребятами, с некоторыми уже близки к заключению контракта. Об этом вы тоже все узнаете. А Хлебас и У них заканчивается на сегодняшний день срок аренды. Ну, будем работать и по хлебасу, и по Шендру. Это ведомо, станет трошки для СМИ, это станет немножко попозже. Потому что ну, все-таки у ребят еще контракты действующие, у всех действующие. С большинство ставила задача. Э, большинство ребятами мы подписали теми ребятами, у которых заканчивался контракт. Задача была сохранить костяк команды, сохранить состав. Э, был интерес и других команд к нашим игрокам, но э, самое главное это их нежелание играть в Ворскли. И заставлять здесь никто никого не будет, потому что мне повезло работать в таком коллективе. Есть команда, есть микроклимат нормальный, там, где создается огромная работа, проводится и тренерским составом, и подбор футболистов, те, которые хотят здесь играть. Поэтому задачу мы эту выполнили, подписали, и еще много будем работать в других направлениях. Вы еще не задавали вопрос, вы всегда задаете вопросы. Я, не я благодарю вам вас за поддержку и спасибо вам.